Первый огонь. Затопили первый раз. Вот маленькую охапочку. Сейчас немного просушится, начнет сушиться. Так, приточку я открыл. Кстати, закрыл. Там, короче, внутренний движняк. Отсюда должен идти тепленький воздух. Ну, отсюда через 2 часа. А отсюда горяченький воздух. Прямо как с фена дуть. Потому что там напрямую уже топка. Вон туда. Короче, вообще огонь. Огонь огнищий.